Здравствуйте, мои дорогие друзья, представители знака зодиака Скорпион. Второй прогноз. Что случится, что произойдет до конца зимы, в течение месяцев январь и февраль 2026, до конца февраля. Давайте с вами узнаем, как изменится ваша жизнь или что будет меняться. Возможно, как прояснится ваше дело, решится ваш вопрос. И мы с вами рассмотрим в двух позициях по основным сферам жизни. Любовь, личная жизнь, финансовая история и работа, бизнес, ваши достижения, планы, у кого-то учеба, ну, может быть, и документы. И мы рассматриваем ту позицию, которая прямо сейчас, и как изменится до конца зимы. Но вначале мы с вами проведем такой прогноз на картах старинного цыганского пасьянса. Вот у нас такой прогноз будет состоять, а именно на нашем канале Таро Инспирационы и карты цыганского старинного пасьянса и Таро. Я знаю, что среди вас есть любители пасьянса. Есть, конечно, и нелюбители, но, кстати, для нелюбителей нет пасьянса на канале Астро Инспирационы. Там только карты Таро, поэтому, пожалуйста, всегда есть выбор. Знаете, когда есть выбор, это благо. Но, тем не менее, иногда очень точно вот эти маленькие карты с их рандомной выдачей значений, символов, без лишней философии, нам могут подсказать, какие хотя бы темы или какие вопросы либо будут происходить, случаться, или, как, знаете, отправная точка такая своеобразная, которая символизирует, чем вам доведется заниматься и принимать важные решения. Так вот, что же там по событиям, что случится, что произойдет у скорпионов до конца зимы? С чем будут связаны эти события? Личная жизнь – это факт. Даже если вы сейчас один или одна, я допускаю, конечно, что это может быть прежняя история. Ну, значит, чтобы жизнь пошла с правильной ноги, кому-то и придется однозначно какое-то решение принимать. А кто знает, может быть, это и новое знакомство все-таки, да? Мы ведь с вами берем такую дистанцию до конца февраля. Смотрим. Ну, наверное, не все однозначно, может быть и так. Смотрите, не соединяю, но тем не менее совпадает еще колокол. Вы можете узнать какую-то, ну, как неожиданная новость. Это она будет связана именно с личной жизнью. Ну, может быть, известие от родственников. Или известие, может быть, от вашего не непосредственно любимого человека, а от его родственников. Или с его и ее позиции, ну, тоже какие-то известия, новости. Ну, часто это неожиданно. Или для кого-то из вас все же колокол часто символизирует внешнюю обстановку. То есть это не совсем то, что мы инициировали, но это то, скорее, что чему придется уделять внимание. Или как-то с этим взаимодействовать. Может быть, и вы кому-то помогать, например, будете. Или вам придется в чем-то участвовать. Но это, скорее всего, складывается именно таким образом, что вроде как и интерес ваш какой-то есть, или участие, или когда, ну, не можете вы это оставить без внимания, вот по каким-то причинам. Давайте посмотрим, а к чему это вообще интересно, неожиданно, к чему это идет. Может быть, какое-то важное решение вы будете принимать. Смотрите, нам снова про любовь. Сердце – это любовь, но роза и это какая-то история все же личной жизни. Конечно, любовь разная бывает. Есть и любовь к близкому, любовь к детям, например, да. Но здесь все-таки я вижу именно с позиции личной жизни что-то. Давайте посмотрим, что до конца вам тут выпадает. Может быть, это, вот смотрите, документ, да, как конверт. И больше я трактую как официальная бумага, потому что с сургучной печатью нам конверт. Конечно, я допускаю важный телефонный звонок, какая-то беседа или переговоры какие-то тоже важные, да, или, может быть, даже и в мессенджерах какое-то известие к вам приходит, но все-таки тут больше касается чаще документальных оформлений. Ну, кто знает, может быть, это так вот неожиданно, да, приходит какая-то новость, и это будет связано с важными внешними факторами, которые вас подталкивают сменить статус, может быть. А почему нет? И такое может быть, потому что все же дважды как будто любовь
И, ну, есть что-то, как какая-то метаморфоза, ну, или, может быть, внешняя какая-то интрига, которая тоже вас заставляет, ну, как-то действовать. Не бездействовать, то это факт. Смотрим, что мы можем соединить еще. На всякий случай будьте готовы к неожиданностям. И пусть это будут только приятные какие-то важные решения. Так, вот есть один момент, который я хотела бы проверить. Да, мои дорогие скорпионы, вот смотрите, когда выпадает сердце в этом пасьянсе, это кто-то либо добивается вашего сердца, либо вы добиваетесь чьего-либо сердца. Но когда совпадает сердце со значением нож, у вас нож вообще в разных плоскостях, вот рукоятка и вот острие, то это разбитое сердце. Вот у вас нет разбитого сердца, нет какой-то минусовой ситуации. И я больше вижу. Давайте подытожим, да? Вот на чем делают акценты карты пасьянса. У вас может в личной жизни сложиться какое-то условие или обстоятельство, возможно, и совершенно неожиданно, из-за которого вы несколько либо ускоритесь, либо вынуждены будете пересмотреть свои планы и скорее будете направлены на или действовать, на, или ваша активность будет направлена как раз по части оформлений, заключения каких-то договоров. Ну, может быть, знаете, как и брачные договоры, да, или, может быть, решение даже вопросов по части жилья, почему нет, место пребывания, проживания. Но и даже если, к примеру, этот вопрос касается лично вас или кого-то из ваших близких, но тогда вы вместе как будто этим вопросом или темой будете заниматься. Ну, вот как-то так я больше вижу. И пока я с вами говорила, смотрю, что мы можем тут еще с вами соединить. Совпадает, вот смотрите, листва, да, ожидания. Может быть, вы и сейчас чувствуете, что вот где-то на кону совсем близко, да, подходит решение какой-то важной темы. Или буквально какой-то документ, бумага, опять же, да, может быть, срок истекает, и тут вот мне нужно перезаключить что-то. И вы уже сейчас где-то предвидите, что да, скорее всего, мне тут придется что-то переиграть, переделать. Все же у нас планетарные транзиты таковы, что либо это история, которая была когда-то прежде, либо с чем-то подобным вы в своей жизни сталкивались, но, видимо, придется вот такое важное решение или ответственное решение вам принимать. Вот я такое вижу. Но вам это как будто бы во благо, мои дорогие. Тут, знаете, может быть и такая конфигурация. Не было бы счастья, да несчастье помогло. Но не буквально несчастье, а вот имеется в виду именно сам по себе неожиданный фактор. Не вижу, что мы тут можем еще соединить, поэтому давайте пойдем дальше. И я повторюсь, что мы рассматриваем три основные сферы жизни с двух позиций, что есть прямо сейчас и что изменится до конца зимы. Итак, первые карты– это у нас именно о личной жизни, о любви. Вот пусть они нам расскажут, что ж тут такое за неожиданности. Первая карта. Что прямо сейчас, или со дня на день, или, может быть, уже это вам знакомо, это уже сложилось днями раньше. И финальная карта, так как же изменится ваша жизнь, личная, может быть, или, в принципе, что будет меняться. Следующая позиция– сфера финансов. Что прямо сейчас или со дня на день, ну, это какой-то статус на данный период времени. И что будет меняться до конца зимы. Сфера работы, вашего участия, достижений, учебы, документов прямо сейчас или со дня на день и до конца зимы. Что там будет меняться? Давайте будем смотреть прямо сейчас. Ого, десятка кубков. Нам снова про любовь, нам про дом. Кстати, недвижимость. Это и домочадцы, это и любимые люди. Это где-то и дети, это и семья, но могут быть и родственники в разных, причем поколениях по этой карте. Но это еще и место пребывания. А кроме этого еще и финансовая составляющая. Все же, видите, это ведь кубковая карта. Имеется в виду десятка кубков. Это по максимуму какие-то радостные события, радостные эмоции, что-то нам нравится, что-то нас и вдохновляет. Поэтому даже если мы говорим «дом, полная чаша», да, и где-то предусматриваем, ну, финансовое положение, ну, финансовые вопросы очень часто определяют
наше и качество жизни, ну и эмоции-то тоже. Так уж, если по-честному, правда? Ну вот у вас сейчас как будто по личной жизни. Все очень неплохо. Или, по крайней мере, даже я могу такое предположить, потому что мы все разные. Если вы недавно вышли из каких-то сложных отношений, то вы как будто уже, ну, знаете, освободились. Или как будто уже прежние эмоции, может быть, это и было связано с разочарованиями, сожалением, но вас теперь это уже не держит за стенках. А что же изменится до конца зимы? А ведь и правда, смотрите, выход из какого-то лабиринта или завершение какой-то путаницы. Информация, мои дорогие, очень часто туз мечей– это именно информация. Более того, именно по тузу мечей это та информация, которая чаще важна, или какой-то документ, как бы это взаимодействие есть с важной бумагой. Это то, что мы можем подписывать. Да, это наше какое-то однозначное решение. Тут нет двойственности. Тут нет такого, знаете, а может и не может. Или где-то мы, ну, как на двух стульях пытаемся сидеть. Ну, такое тоже иногда в нашей жизни даже приходится делать. Но вот вы с чем-то будете определяться. Давайте мы немножко проясним и спросим, а вот в процессе, именно в динамике, пусть нам расскажут от января до февраля, что же за перемены, чего это будет касаться, вот правда, по судьбе. Карта Иерофанта. Иерофант– это всегда стабильность, это всегда закон, порядок, традиции, кстати. Ну, подразумевает она, опять же, каких-то высокопоставленных лиц или официальное оформление документов самых разных, и финансовую историю тоже, причем в плане стабильности Иерофант, как известно, нищий не бывает. Поэтому тут многие вопросы вашей именно личной жизни, дома, финансов, они как будто стабилизируются. Ну, а кто-то, не исключаю, мы ведь часто говорим по Иерофанту, как под венец, да? Или оформление отношений. Может быть, кстати, не все так быстро решается. Ну, этому способствуют еще и планетарные транзиты. Вот смотрите, планета Уран, да, она у нас до 4 февраля, это у нас движение ретро, обратное, поэтому тут что-то быстро не пойдет. А после 4 февраля и до конца февраля мы можем теоретически, как минимум, ожидать, что какие-то процессы и вопросы будут ускорены. Но еще Уран останется в Тельце до конца апреля, то есть конфигурация все равно такова, что это что-то увязано с чем-то нам уже знакомым. И Сатурн, планета кармы, мы говорим, да, порядка, дисциплины, но где-то и законы тоже. Так вот, у него, хоть он и в прямом движении, но конфигурация градусы таковы же, как это в 2025 во время ретро-движения. Поэтому и это транзит до конца июля. Поэтому есть какие-то темы, которые, ну вот быстро их не решишь. Но часто ведь по семерке пентаклей мы как будто вынуждены ухаживать вот за этим деревом денежным, чтобы пентакли упали к нашим ногам, вот буквально. У кого-то работа на дому, может быть и такое. Или где-то документы, оформление идет в затяжку. И что же это меняется? Много людей по семерке жезлов. Вот вы решили с чем-то или определились, скорпионы? Вам, ну, как будто не дать себя отвлекать третьим лицам, которые вам могут в этот период с января по февраль говорить или даже, может быть, насаждать, что делай так, не делай это, вот ты там что-то должен или ты должен участвовать в чем-то. Именно участие. Нас к чему-то призывают, буквально подталкивают, ну или по-другому, достают этими жезлами. А главное, как вот этот герой вооружился одним жезлом, и он не торопится включаться в какие-то темы, которые более удобны, интересны, желательны для кого-то другого. Держать марку придется, а люди будут разные. Вам в этот период придется какой-то, знаете, как 13-й аркан, я надеюсь, все правильно, особенно вы, мои дорогие скорпионы, понимаете, что 13-й аркан– это трансформация. Ну и, в общем-то, все то, что я рассказывала, начиная, наверное, с карт пасьянса, оно где-то про трансформацию и напоминало. Поэтому отказаться от того, и семерка жезлов это предполагает, что ну, нам не надо туда идти, нам не нужно в чем-то участвовать. Поэтому, знаете, вот как разделить зерна от плевел. Очень символично, потому что как раз по 13-му аркану и проходит вот эта трансформация, которая сопряжена с тем, когда мы садим зернышко в землю. Вот я иногда говорю об этом.
Вот представьте, вы хотите посадить что-то, да, чтобы выросло растение и получить богатый урожай. Но прежде чем маленький росточек, который внутри зерна находится, прежде чем он сможет выбираться вот из этого панциря, панцирь должен быть разрушен. Так вот, разрушение этого панциря, когда мы посадили зернышко, и есть 13-й аркан. То есть это что-то разрушается. То, что нас вчера, нам казалось, нас уберегало или служило какой-то защитой. На сегодняшний день это уже не защита, это оковы, это какие-то кандалы, это какая-то тюрьма буквально. И это должно быть трансформировано, это должно быть в некоторой части изменено. По-другому оно не может быть. И далее еще придется пройти какой-то путь, прежде чем вот в этот росточек выбрался уже, да, из этих оков. Они как бы спали, эти барьеры, но пока к солнышку проберется, это вот та дорога в одиночку, которую, тем не менее, росток каждый прокладывает сам для себя. Поэтому вот и есть такое значение трансформации. С чем это связано? Наверное, все то, что я уже сказала. Смотрите, все-таки у вас две десятки. Я говорила, денежная составляющая тоже здесь идет. И вот конкретно десятка пентаклей. Редко, но не часто бывает, когда и десятка кубков, и десятка пентаклей. Это в целом качество жизни и благополучия. Это у вас на кону, но в каком-то новом эквиваленте. Но, может быть, с какими-то новыми оформлениями, с какими-то очень важными решениями, мои дорогие скорпионы, потому что лабиринт все-таки должен закончиться. Как-то так. Финансы, что прямо сейчас. У кого-то буквально игра с деньгами, потому что приходится нам по этой карте как бы много не потратить. У кого-то, я не исключаю, есть и финансовая брешь, и мы вынуждены вот на двух стульях как раз и сидеть, и вашим, и нашим. Иногда жизнь нас вынуждает. Вообще эта карта больше говорит о том, что, как ни странно, по этой карте бывает очень много работы. И планов-то тоже много, потому как карта говорит, пробуй, пока не получится или не надоест. И мы на себя примеряем новые способы заработка, или, может быть, есть смысл что-то изучить, или освоить какой-то ресурс, навык. И это мы не делаем просто так, а мы именно с прицелом на будущее. По этой карте может и такой быть момент, когда нам много каких-то поездок предстоит совершить. И нужно быть спонтанными и буквально легкими на подъем. Вот вам карта сразу такие советы дает, ну, вооружиться, может быть, вот этой легкостью, или когда мы от чего-то не отказываемся, а именно примеряя на себя, рассматриваем. Каким-то образом это будет важно для вашего финансового благополучия. Но будьте готовы, может быть, даже куда-то далеко отправиться. Тут у нас корабль, один из символов Меркурия и перемен. Как будто, да, вот он уже на заднем пусть плане. И человек нам показан такой немножко уставший, но тем не менее он жонглер. Он понимает, что он делает. У вас уже есть какие-то навыки, когда вы делаете что-то очень хорошо. Но, видимо, наступает тот момент, как добавить что-то новое. Ну, как будто это вам необходимо. И что же будет меняться? Но все равно стабилизация. По королеве Пентаклей, вы знаете, у кого-то даже вплоть до семейного бизнеса или развития вашего личного дела, творчества. Это та, которая из любого бардака и хаоса умеет отстроить порядок. Иногда это идут наши близкие люди, супруги. Поэтому я и говорю, может быть, это у кого-то как общее дело, семейный бизнес. Может быть, раньше не было, а тут вы вместе со своим партнером не просто, ну или, может быть, даже с родственниками. Когда не просто какие-то родственные связи или любовная история. Нет, это когда друзья, когда тут как будто заодно. Или наоборот, мои дорогие скорпионы, когда вы сами будете обустраивать работу на дому или работу из любой точки мира. И ну где-то с прицелом на это. Если мне нужно будет, я быстро вот так вот соберусь, отправлюсь, и при этом на стопор какой-то мое дело не станет. Но я точно так же могу и предположить, что какая-то история с родственниками, может быть, или с конкретной, может быть, с вашей супругой, да, или с кем-то из людей, которые вам либо близки, либо кого вы хорошо очень так вот знаете, теплые отношения. Ведь это надежные люди идут по этой карте. А также, я не исключаю, это какое-то партнерство с человеком, который рожден
под знаком зодиака стихии Земли, Телец, Дева, Козерог, или пусть он там имеет асцендент. И не важно, что у нас выпала королева, это может быть и мужчина, но вот именно в таких энергиях, более таких вибрирующих, где-то мягких, или тот человек, ведь если мы говорим, да, про пол карты, и король, и королева все же разная энергетика, разный архетип. Про короля можно сказать больше, когда, ну, это человек-консерватор. Он в первую очередь свой какой-то опробованный опыт или свой опробованный метод, или пройденный путь и побед, и ошибок ставит, а уже потом все остальное. А королева Пентакли, она более, ну, где-то она более восприимчива, и она не такой консерватор. Нет, по этой карте проходит вдохновение, ведь ее и отличает как раз, когда она свою сказку или то, что идея зародилась в ментальности, она умеет реализовать на практике. Поэтому, начиная вот как будто с азов, с первых шагов, вы можете возвести это в какую-то высокую октаву или в какую-то высокую степень, какую-то вашу задумку по части финансов, дополнительной работы или основной, может быть, работы, но это как построение карьеры. Тут возможности сами по деньгам идут. Ладно, так а что же будет в процессе меняться? Давайте вам придется, смотрите, для кого-то 2 королевы, причем рядом. Может быть, действительно, вот эта семерка, которая, ну, уже ладно, я не достаю, семерка жезлов, и много суждений, много каких-то, или даже персон, которые на вас могут оказывать давление. Вам могут и завидовать, мои дорогие, себя сохранять надо. Но то, что вы явно, вы будете вот как 13-й аркан, а внизу королева мечей. Ведь это прообраз Юдифи. Мы знаем, отказалась, так отказалась. Отрезала, так отрезала. Часто говорю об этом. Ну вот есть как будто, понимаете, выбор, и где-то двойка Пентаклей об этом говорит. Может быть, и вам по части финансов какую-то стратегию не просто менять, а еще и себя менять придется. Свой уклад жизни, свой график жизни. Вы можете тут поменять так даже. Допустим, ходили в какой-то офис или в чем-то вы участвовали. Здесь вы будете удаленную работу рассматривать. Может быть, и наоборот, я не исключаю. Или когда вы вообще задумаетесь куда-то уехать, ну, совершенно в какое-то другое место, о котором вы, может быть, где-то даже еще до этого, ну, предполагали, но всерьез не думали, а когда-то мечтали. Вот тут будьте внимательны, тут у нас коридор возможностей появляется, да, мы сейчас живем в нем. И может нам создать такое впечатление, что в одном моменте, как и прежняя какая-то моя мечта, так и сегодняшняя цель, они как будто соединяются. И тут тогда не упустить, может быть, даже собственный инсайт. Но то, что разговоров вокруг вас будет много, это точно держите свою линию. Что же это в процессе будет меняться? Работы будет много, мои дорогие. Тут самое главное, ну вот, наверное, опять же, вот эта семерка мечей, которая в первой позиции. Для вас будет все же важно не перед тем, как откликаться на что-то, да, вот она семерка, перед тем, как участвовать, нашего героя же тут буквально достает, нужно хорошо подумать, а какой эквивалент получу я. Потому что мы рискуем все-таки, я всегда говорю, выйти в тираж или, как знаете, уставшие люди делают ошибки. Так вот, мы включимся в какое-то дело и тянем потом какой-то воз. И буквально света белого не видим, успевать отдыхать и успевать приводить мысли в порядок, чтобы не было, самое главное, в вашем сознании какой-то путаницы. Потому что помехи именно в плане путаницы, они будут. А у вас на кону ваше изобилие и процветание. Что же по вашим достижениям прямо сейчас? Правда, есть какой-то новый план? И я могу предположить, это, как знаете, дети иногда проходят по пажу в Пентакле. Ну, может быть, у кого-то именно желание для тех, кому соответствует и по возрасту, и поставленным целям. Тоже своего рода достижение. Тем более нам же тут Иерофант выпадал. Иногда бывает рождение детей. Я хочу, да, вот семья, мы хотим, чтобы у нас был малыш. Вот у кого-то будет как достижение. Вот интересно выпало. Ну и вы будете стремиться к этому, что-то планировать, а потом будете этим заниматься. И тут сразу 1000 вопросов: и обустройство жилья, и финансовое положение, да.
и решение каких-то других задач, может быть, ежедневных, мелких, а у кого-то это будет изучение нового направления. Но на ваше достижение явно какой-то все равно, знаете, как начало, новый путь, правда, лабиринт какой-то заканчивается. И над ваши достижения, кстати, карта баланса. И пусть оно так будет для кого-то из вас, к примеру. Но, мои дорогие девочки, кто хотел именно стать мамой, ну, может быть, все не получалось, какие-то вот были особенности. Мы часто говорим шестерка пентаклей, помощь высших сил. Вот вам высшие силы помогут осуществить вашу мечту. Для кого-то из вас это будет мечта, связанная с поездкой, с переездом. Я не говорю, что прямо тут с места в карьер до конца зимы вы уже куда-то уехали и там обосновались. Нет. Здесь будет какая-то история продолжаться, то есть она может идти в растяжку в конечном итоге. Вы это можете осуществить. Да, придется продумывать, может быть, планы какие-то построили, потом их так прошерстили, сказали, не, вот это вот мне не пойдет, я тут от чего-то откажусь, скорректирую. Но это тоже возможно. Заработать денег, пожалуйста. Это карта одновременно финансового успеха. Уже не достаю промежуточных карт. Любая шесть– это победа, мои дорогие. Вот здесь победа благополучия. По этой карте и действительно могут быть не случайные случайности или какие-то очень добрые случаи в вашей судьбе. И пусть даже если что-то поначалу идет криво, поверьте, вас, значит, высшие силы пытаются как перенастроить на какое-то нужное русло. И даже, значит, если новости какие-то у вас изначального, да, как мы по арканам пасьянса смотрели, они сначала могут нас обескураживать. Мы внутренне вроде к этому можем быть совершенно не готовы. Но тогда вы знаете и спрашиваете у себя, а зачем мне это было нужно? Не почему это со мной случилось, а для чего мне дают пространство, эту возможность. Потому что всегда говорят, планы Господа лучше наших. Победы какие-то у вас, мои дорогие. Какая-то более счастливая, добрая. И практичность с точки зрения тоже какая-то надежная история. Перекладывайте на себя, мои дорогие, а я благодарю вас за то, что вы смотрите мои видео, за ваши добрые, искренние комментарии, мои дорогие скорпионы. Оставайтесь со мной, подписывайтесь на мой канал, читайте мои публикации. И ссылки я оставлю как и на сайт, так там и на Телеграм в описании под видео. А я вас люблю. И вы будьте счастливы, будьте любимы всегда.